Название этого альбома означает новое направление в союзе двух видов искусств – классической музыки и поэзии. Эти искусства используют один и тот же природный материал – звук, и имеют определенную ритмическую структуру. Сферой выражения в музыке являются чувства, а в поэзии – мысли и чувства, которые их вызвали. Но в способах выражения музыка имеет большую свободу по сравнению с поэзией. У нее есть то, чего нет у поэзии – паузы, длительности, возможности фантазирования, изменения тональности, размера в пределах одного музыкального фрагмента. Музыка и слово объединены в вокальном жанре, в песнях, в опере, в духовной музыке. Но там обычно главенствует слово, смысл, а музыка играет подчиненную иллюстративную роль. Сначала слова, потом музыка. Процессы, происходящие в обществе, безусловно, стимулируют развитие искусства, особенно во времена социальных катаклизмов, революций, когда возникает движение громадных народных масс, объединенных общей идеей. Эта идея находит отклик прежде всего в поэзии, а также в так называемой программной музыке, посвященной происходящим событиям. Бетховен, живший во времена французской буржуазной революции, чтобы быть понятым народными массами, старался давать заголовки своим сонатам и симфониям. Не случайно его величественная 9-я симфония завершается словами оды Шиллера к радости. «Музыка вынуждена призвать на помощь слово», пишет современник Бетховена Гегель. Когда я слушаю музыку Бетховена, в особо проникновенных местах мне кажется, что там звучат какие-то слова, и музыкальная фраза вот-вот станет словесной. Возможно ли это? Может ли музыка диктовать, индуцировать слова? Сначала музыка, потом слова. Сделать музыкальную фразу словесной. Стихотворение, индуцированное музыкой, можно условно разделить на 3 типа. Первый – это отклик. Выражение впечатления от музыки в поэтической форме, не копирующей музыкальную матрицу. Такие стихотворения о чувствах, вызванных музыкой, писались многими поэтами и будут писаться всегда. Второй тип условно назовем стихотворная импровизация на заданную музыкальную тему. В ней ритмические матрицы музыки и стиха совпадают, музыкальная фраза становится словесной. Это совпадение возможно в небольших музыкальных пьесах или в отдельных местах более крупных музыкальных произведений, и их можно продемонстрировать мелодекламацией. Чтобы не потерять связь с источником вдохновения и слишком далеко от него не уйти, в импровизационном порыве предпочтительно оставаться в контексте эпохи музыканта и его биографических данных. И, наконец, третий тип – песня. Это возможность вокального исполнения классического инструментального произведения, ранее не имевшего слов. Такое исполнение требует еще дополнительного согласования с правилами вокала и, возможно, некоторой коррекции музыкального и словесного текстов, чтобы и музыке, и словам, и голосу было не тесно. Первый опыт поэтического прочтения музыки был мной предпринят в книге «От сердца к сердцу» Харьков, издательство «Факт», 2010 год, посвященный 32 сонатам Людвига Бетховена серии 16. К настоящему времени написаны слова к фортепианным сонатам Бетховена, к некоторым инструментальным произведениям Шуберта, Шумана, Листа, Глинки, Шопена и к песням без слов Мендельсона. Песни на упомянутую классическую музыку исполняет солистка Харьковской филармонии, кандидат искусствоведения Виктория Геголаева. Ее уникальный голос органично вплетается в музыкальную ткань представленных произведений и является украшением данного альбома. Ирина Чупис. Феликс Мендельсон – Моцарт XIX столетия. Феликс Мендельсон родился в 1809 году в Гамбурге в семье еврейского банкира Авраама, сына известного философа Моисея, основателя движения «Еврейское просвещение».
В то время в Германии были ощутимы антисемитские настроения, и семья, беспокоясь о будущем детей, приняла лютеранство и взяла вторую фамилию Бартольди. Когда Феликсу было 2 года, семья переехала в Берлин. Необычные способности к искусству у Феликса проявились рано. Мать с 6 лет стала давать ему уроки игры на фортепиано. Старшая сестра Феликса Фанни тоже была музыкально одаренной. Отец даже считал ее более способной, чем сын, но профессию музыканта не считал подходящей для девушки. Брат и сестра были нежно привязаны друг к другу, много времени проводили вместе. Вместе читали пьесы Шекспира. Воспитание детей в семье было строгим. Их поднимали в 5 часов утра и начинали занятия языками: немецким, английским, французским, латинским, греческим. Феликс с 8 лет обучался композиции у известного музыканта Цельтера, бывшего другом великого немецкого поэта Гёте. Когда Феликсу было 12 лет, Цельтер представил его Гёте, и тот, прослушав его игру, сказал: «То, что этот маленький человек способен сделать, играя импровизацию или с листа, это на грани волшебства». Гёте в свое время слушал игру маленького Моцарта и, сравнивая игру Моцарта и Мендельсона в детском возрасте, посчитал Мендельсона более гениальным. Позже Мендельсон написал музыку к большому числу стихотворений Гёте. С 10-летнего возраста Феликс обучается в хоровой академии Берлина. У него был приятный альт. И начал непрерывно сочинять музыку. В 15 лет им создана первая симфония. Отец, банкир, берет сына с собой при поездке в Париж, интеллектуальный центр Европы, и знакомит его с выдающимися музыкантами Мейербером, Россини, Керубини и другими. После возвращения из Парижа в Берлин 16-летний Феликс пробует силы в оперном жанре, пишет двухактную оперу по Дон Кихоту Сервантеса. Но этот опыт оказался неудачным, и больше опер он не писал. Сосредоточился только на инструментальной и симфонической музыке. В 17 лет Мендельсон создал фортепианные квартеты и знаменитую увертюру комедии Шекспира «Сон в летнюю ночь», свадебный марш из которой стал популярным и хорошо известен в наше время. Мендельсон повышает свой профессиональный уровень, берет уроки у известного пианиста, виртуоза Мошелеса, поступает в Берлинский университет, где углубленно изучает философию, литературу, языки, изобразительное искусство. Сохранились его прекрасные зарисовки шотландских пейзажей во время поездки с отцом в Британию, которые свидетельствуют о многосторонних дарованиях Феликса. Он посещает курс лекций по эстетике, который читал в этом университете Гегель. Мендельсон получает должность дирижера в Берлинской хоровой академии и углубляется в изучение истории хорового искусства в Европе. Знакомясь с хоровым репертуаром, Мендельсон, страстно любивший Иоганна Себастьяна Баха, обнаружил, что его произведения в Европе почти забыты, а гениальные страсти по Матфею не исполнялись уже почти 80 лет. И Феликс Мендельсон стал готовить ораторию к исполнению в хоровой капелле. Оратория была очень большой, и пришлось кое-что в ней сократить. Ее исполнение Мендельсоном в 1829 году имело огромный успех. Так 20-летний еврейский музыкант вернул великого Баха христианскому миру. Но христианский мир всегда грешил антисемитизмом. Уже после смерти Мендельсона известный немецкий композитор Рихард Вагнер отозвался на исполнение Мендельсоном страстей по Матфею статьей «Еврейство в музыке». Петр Ильич Чайковский, очень любивший музыку Мендельсона, на исполнение им страстей Баха отозвался словами: «Артист и еврей открыл это великое произведение христианству». Хоровая, органная и инструментальная музыка Баха, фортепиано и скрипичные концерты, прелюдии и фуги, хорошо темперированный клавир – это фундамент, на котором строилась и достигла признанных вершин классическая музыка.
Первый крупный успех окрылил молодого Мендельсона. Он решил стать профессиональным музыкантом, имел много замыслов и начал писать цикл песен без слов. Своеобразный музыкальный дневник, который писал от случая к случаю всю жизнь. Всего им написано 48 песен, 6 тетрадей по 8 песен в каждой. Песни пронумерованы, и лишь немногие из них имеют название. Песни Мендельсона – это маленькие шедевры, музыкальные зарисовки наблюдаемой жизни, всевозможных чувств, размышлений, красот окружающей природы. Ясная мелодичность, близость к бытовой вокальной музыке и лиричность способствовали чрезвычайной популярности этих песен. «Всюду ступаешь по твердой почве, по цветущей немецкой земле», говорил о музыке Мендельсона Роберт Шуман. Песня номер 15 воспринимается мной как гимн, идущий весне. Мелодикламация. Слова Ирины Чупис. Мчат потоки с гор, их шлют горячие лучи, и затевают разговор неугомонные ручьи. Весна идет, идет весна, и сердце радостно стучит. Душа весной оживлена, и постоянно смех звучит. Спешит весна, она идет, чтоб на земле осталась жизнь, и начинает пересчет всего живого. Отзовись. И птицы гомон завели, и каждый птах кричит: «Я жив». Всех детей земли весенний радует призыв. Идет весна, и сердце радостно стучит. Душа весной оживлена, и постоянно смех звучит. А вот песня Мендельсона без названия номер 32, по моему мнению, описывает дождь. Песнь 32 слова Ирины Чупис исполняет солистка Харьковской филармонии Виктория Гигалаева. Осень обрывает на деревьях листья, небо навевает холод грустных мыслей, плачет, не скажет беспросветно света. Но когда же, но когда же засинеет небо? Плачет природа по грязности зла, душа не печалится ими, если сияют тебе небеса, что в глазах у любимых.
по крыше стучит, дробь барабанная мирно звучит, звучит. Стараясь стать профессиональным музыкантом, Мендельсон предпринимает ряд туров по Европе в поисках работы. По приглашению из Англии он наносит визиты в Лондон и совершает путешествия по Шотландии. Впечатления от увиденной там природы переданы композитором в увертюре «Гибриды» и в «Шотландской симфонии». Мендельсон путешествовал по разным странам Европы около 3 лет. Его поездки финансировал богатый отец-банкир и с живым интересом впитывал колориты жизни и музыки европейских народов. Посетил Мюнхен, Веймар, где жил Гёте, Франкфурт на Майне, Париж. В Париже познакомился с Листом и Шопеном. В Италии осматривал многочисленные памятники древнеримской архитектуры, посещал музей Ватикана в Риме. И в этом музее он увидел изображение католической святой, девы Цицилии, покровительницы музыки. Ее красота потрясла музыканта, и он решил, что женится только на девушке, подобной этой святой. Впечатление о Венеции вдохновили Мендельсона написать 3 песни с названием «Песнь венецианского гондольера» без слов. Для одной из них с номером 12 мной написаны слова. Песнь венецианского гондольера номер 12. «Ты плыви, мой челн, плыви по лагуне, плыви, споря с зыбкою волной. Ты, как ворон черн, и тихо скользишь изумрудным путем, управляем веслом в светлый город мой. Ты плыви, скользи, мой двурогий челн, в море бирюзы, в россыпь волн. Высока корма, я стою на ней, впереди дома, купола церквей. И манит дворцов золотая сеть, полонит певцов, побуждает петь. Гондольера песнь из немногих слов. Пока силы есть, не суши весло». Песнь венецианского гондольера номер 12 исполняет Виктория Гигалаева. Ты плыви, мой челн, плыви по лагуне, плыви, споря с зыбкою волной. Ты, как ворон черн, и тихо скользишь изумрудным путем, понукаем веслом светлый город мой. Ты плыви, скользи, мой двурогий челн, море бирюзы, россыпь волн.
Вернувшись на родину после 3-летнего отсутствия, Мендельсон начинает активно подумывать о трудоустройстве. В это время освобождается вакансия директора певческой академии в Берлине, и Мендельсон предложил на эту должность свою кандидатуру. Но сказались антисемитские взгляды академиков, отдавших предпочтение другому немецкому музыканту. В то время в Германии, в Дюссельдорфе проводились ежегодные музыкальные рейнские фестивали, и Мендельсона пригласили туда на должность директора. 2 года работал Мендельсон генеральным директором Рейнского фестиваля, а затем переехал в Лейпциг, где стал руководить симфоническим оркестром Гевандхауса. Будучи артистом, Мендельсон наблюдал множество человеческих характеров, и его романтическая натура откликалась на красоту окружающего его мира, и, конечно, у него могли быть какие-то любовные увлечения. Но достоверно об этом ничего не известно. Поговаривали, что якобы он имел глубокую эмоциональную связь со шведской певицей Йенни Линд, в которую был влюблен и знаменитый сказочник Андерсен. И что Мендельсон молил ее о свидании и угрожал в случае отказа суицидом. Но все это осталось на уровне слухов. Свои эмоциональные переживания Мендельсон мог выражать в песнях, которые он писал на слова Гёте и других немецких поэтов, или в своих песнях без слов. Но музыку, не имеющую слов и не связанную с определенными обстоятельствами в личной жизни композитора, невозможно интерпретировать однозначно. Она выглядит только как романс, написанный на заданную музыку. Таким романсом является песня номер 37. Слова Ирины Чупис исполняет Виктория Гигалаева. И так бледны, и розы щек совсем увяли. Вы так грустны, глаза полны печали, и свет погас, и он теперь за облаками, и пламя глаз вы заливаете слезами. Потому ли больно, что сердце полно слез, что милый друг невольно обиду вам
Мендельсон уже широко известен. Лейпцигский университет присвоил ему докторскую степень. Он работает не только в Лейпциге, но является и музыкальным директором Академии искусств в Берлине. Мендельсона увлекает библейская тематика, и он начинает писать трилогию ораторий о библейских пророках «Илья, Павел, Христос». Начинает устраиваться и его личная жизнь. Во время весенних прогулок в лесу с друзьями он встретил свой идеал, девушку Сесил, на немецком Цицилия, которая напомнила ему прекрасный портрет католической святой, который его очаровал в музее Ватикана. Встреченная девушка Сесил Жан-Рено была дочерью протестантского священнослужителя. Скоро состоялась свадьба. Мендельсон был счастлив. Песня 39, мелодикламация. Слова Ирины Чопис. Как хорошо, что наступила весна, и отстучала звонкая капель, всех известив, что сняты цепи сна, и по земле уже идет апрель, и холода не стало, и солнце засияло, и лучезарный взгляд его согрел лицо земли. Как хорошо! Как хорошо, что наступила весна, что снова слышен гомон птичьей стаи. Такая у небес голубизна, что взглянешь, и улыбка расцветает. И у дорог, и в скверах трава зазеленела, и в нежной зелени ее зажегся огонек. О, погляди! То первоцвет, то от небесной любви на теплом лоне земли открыл свои глаза цветок, а волн еще такой же, на солнышко похожий. Как хорошо, что наступила весна, как хорошо, что наступила весна, и по земле уже идет апрель, и холода не стало, и солнце засияло, и лучезарный взгляд его согрел лицо земли. Мендельсон часто предпринимает гастрольные поездки, особенно в Англию, где дирижировал своей ораторией святой Павел, а во время следующего визита в 1842 году играл для королевы Виктории и принца Альберта. Композитор собирался открыть в Лейпциге консерваторию, но ему пришлось отложить осуществление этого замысла. Пришло распоряжение занять должность капельмейстера при короле Пруссии. Однако непростой характер Мендельсона, часто приводящий к неуживчивости в отношениях с оркестрантами, заставил его подать в отставку с этой должности. Он возвращается в Лейпциг и добивается своего. В 1843 году открывает там первую немецкую консерваторию. В этой консерватории преподавал он сам и выдающиеся немецкие музыканты, в том числе друг Мендельсона Роберт Шуман. Отдых от организационных хлопот и гастрольных поездок Мендельсон находил в семье и в душевном общении с любимой природой. Песня 40, слова Ирины Чупис, исполняет солистка Харьковской филармонии Виктория Гигалаева. Когда от шума в одной природе внемлю, она дает смирение мне.
движение тьма и свет, покой движение тьма и свет, и жизнь прекрасный, прекрасный. Жизнь прекрасна, жизнь прекрасна, В последние годы Мендельсон вкладывает всю свою страсть и душу в написание оратории «Илья», которую он дирижировал в 1846 году. Он продолжает дирижировать в Гевандхаусе, директорствовать и преподавать в консерватории. Но он уже был измотан постоянными поездками и перегрузками, когда сокрушительное известие о смерти в мае 1847 года горячо любимой сестры Фани вызвало у него тяжелую депрессию. Со смертью сестры его родной души композитор, по его собственным словам, утратил свое «я». У него начались припадки тремора и головных болей. В ноябре 1847 года Феликс Мендельсон скончался. Ему было всего лишь 38 лет, и Роберт Шуман, оплакивая друга, писал, что Европа лишилась потенциального преемника Бетховена. Песня 43. Слова Ирины Чупес исполняет Виктория Гигалаева. Как краток век прекрасного в природе, дарило солнце свет, но вот уже закат. Как сон жизни бег, как быстро дни проходят, чередование лет, где повернуть назад. Как краток жизни срок, как скуден сил запас. Летал недавно мотылек, летал недавно мотылек, летал недавно мотылек. И где же он сейчас? Меняет жизнь свои черты, и вот седая прядь. Но к этим изменениям, ты обязан привыкать. Уходит наша юность прочь, а с ней туманы грез. И светлый день сменяет ночь, и светлый день уходит в ночь, и светлый день уходит в ночь.